Давайте поговоримо про те, що відбувалося і на России. Вот эти кадри це вибух новоросійськ. Зараз розкажу вам, що конкретно там відбувалося, і що конкретно там пошкоджено. Також маємо відео вибуху на російському новоросійську. Вибачайте за такі каламбури, і розказую вам, що там відбувалося. Новоросійськ. місцеві пабліки повідомляють про успішну атаку збройних сил України по нафтовому перевалочному комплексу Шесхарес, одному із головних терміналів Росії в Чорному морі. Також місцеві діляться ось такими. Кадрами того, что там отбывалось. Значить, перевалочний комплекс Шесхаріс, потужності і функції. Пропускна здатність близько 70 мільйонів тонн на рік. Резервуар парка, його місткість приблизно 1280 кубічних метрів, максимальна осадка судна, яке може бути прийнято 18 або 19 метрів. Новоросійськ це центральний порт для змішування російської і казахстанської нафти. Маємо теж ось такі кадри звідти: це кадри тих вибухів. Які відбувалися, також там відбувається відгрузка того самого тіньового флоту. Обхід цінового, цінової стелі J7, Рейтер і Financial Times неодноразово описували, що після введення санкцій новоросійськ став одним із головних каналів відгрузки російської нафти по сірим схемам, де працюють танкери під прапорами Мальдів, Камеруна, Танзанії, Маршалових островів і так далі поряд із Шеххарісом. працює термінал Каспійського трубопровідного консорціума. Який експортує більше одного і мільйонів барелів за добу казахстанської і частково російської нафти? Економічні втрати Росії в випадку зупинки термінала щодоби простоя Шесхариса, Вони для Росії матимуть таке значення: втрата від 70 до 80 мільйонів доларів експортної виручки, проблеми з виконанням контрактів, необхідність перенаправляти нафту в порти Балтики, де вже є дефіцит. Пропускної здатності і збільшення вартості логістики на 20-30%. Також повідомляють місцеві пабліки, що окрім того, що відбувалося в новоросійську кадри, з якого я вам щойно показала, також Саратов був атакований. Ну, ось власне такими, такими кадрами діляться місцеві пабліки. І пропоную почати із, власне, офіційної інформації від Генштабу Збройних сил України. А в своїх соцмережах вони повідомляють про те, що в ніч на 13 листопада українською зброєю було уражено низку важливих для окупантів об'єктів. І пропоную подивитися ось цей відеокадр, який які генштаб показує. Отже, Генштаб говорит про застосування низки Генштаб говорить про те, що відбулися пуски низки засобів дальнього ураження, серед яких, зокрема, вітчизняні розробки «Фламінго», барс та лютий. Ну а про те, що ж було уражено, так само є у інформації від генштабу збройних сил України, йдеться про території тимчасово окупованого Криму. Там є влучання по підприємству зберігання нафтопродуктів, морської нефтяної термінал, а стоянці гелікоптерів та місцях зберігання та підготовки БПЛА, на аеродромі Кіровське радіолокаційній станції ППО у районі Євпаторії на тимчасово окупованій території Запорізької області уражено нафтобазу у районі Бердянська та передові пункти управління 5 загальної військової армії та 127-го сьомого 127-ї мотострілецької дивізії російських окупантів. Ну і так само були вражені об'єкти безпосередньо на території РФ. Ступінь завданих збитків там, за даними генштабу, уточнюється. Ну знову ж таки, про які збитки окупантам за наслідками ночі, що минула, можемо говорити станом на день сьогоднішній. Ну, добавить туда еще терминал Феодосийский был поражен, плюс район Афганского НПЗ, то есть тоже отработали, Парлу неплохо отработали, выполняли боевую задачу. То есть, в принципе, сегодня ночь такая для россиян была, мягко скажем, неспокойной. А средство поражения, которое использовалось, то те десятки дронов, о которых там россияне докладывают, они там сбили практически mm -hmm. все, и вся больше ста дронов, это в основном обманки у нас используется ну, несколько десятков дронов обманок при выполнении проламывания российской фронтальной ПВО, которая на себя отвлекает внимание. Это летающие доски, так сказать, но тем не менее они на себя, во-первых, они то есть не дают возможности россиянам разобраться в, в наших дронах, которые идут, и ракетах в том числе, где из них обманки, где из них допустим, те же ударные, дают возможность пройти ударным средством поражения, плюс отвлекают на себя большое количество авиачасов, то есть самолета часов, вертолета часов, плюс ракеты, мобильные группы, то есть уменьшают возможность российской ПО в дальнейшем, допустим, работать. Тут здесь большой плюс есть. Ну а те ударные механизмы, которые все-таки проходят, под прикрытием наших дронов обмана, они уже выполняют непосредственно задачи после проламывания российской фронтальной ПВО, дальше выходят на объекты, а там уже можно идти, там конь не валялся у россиян, закрыть всю территорию невозможно ПВО. Естественно, используется этот, этот эту возможность, ну и уничтожение вот такого широкого спектра целей, о которых мы сейчас только с вами говорили, за одну ночь, сейчас практически еженочно это происходит. То есть это уже видна системная работа. Во-первых, А по производству средств поражения, Б, по разведке, до разведки, корректировке огня, и В по подготовке следующих ударов, еще раз повторюсь, еженочный, ну, ежесуточный, практически. То есть, вот этот, за, этот маховик уже запущен уничтожение тылов противника. Это только с августа месяца этого года, можно сказать, мы начали воевать. Война без уничтожения тылов противоборствующего государства, она не выигрывается, она проигрывается. Поэтому, можно сказать, начали только выполнять задачу, которая приведет к нашей победе, к разгрому Российской империи, к разгрому Российской армии, ну, естественно, восстановлению территориальной целостности уже нашего государства. Те, силы, те средства, которые используются для выполнения этой задачи, начиная от дронов обмана, ну, здесь слишком все просто, и заканчивая беспилотниками и ракетами, в том числе, которые уже начинают наконец появляться в информационном пространстве, те же фламинго, да, пусть пока еще с определенным ну, с определенной задачей до предсерийной проверки, то есть опытные образцы, но тем не менее они работают в полях, пытаются зайти и выполнить боевую задачу уже на либо российской территории, либо на оккупированной территории Украины по российским военным объектам, как это, вот, допустим, в том, же, в том же Крыму. Понятно, то есть больших серий на данный момент не, не могут произвести, то есть запустить его в полное серийное производство, чтобы можно было, допустим, сотни ракет ежедневно работать. Но реально началось то есть становление, по крайней мере, этого типа. Легких ракет, легких производств, она должна быть просто еще дешевой. Потому что пока, пока слишком завышенные цены на эту ракету, ракета, по большому счету, должна стоить там до 100 тысяч долларов, не дороже, а ее пока нам передают полмиллиона и дальше. Это слишком дорого. Ее надо удешевить, как в свое время было удешевлена Такого же типа ракета та, та же Фау-1 немецкая. 10 тысяч рейхсмарок она стоила. Это 2000 долларов на те деньги. Пусть сейчас с коэффициентом 20-40-50 тысяч долларов. Пусть даже с новыми систему наведения пусть 100 тысяч долларов, но никак не больше. Поэтому как только она опустится по цене, как только антикоррупционные органы проверят весь этот поток производства и доберутся до тех фламиндичей, которые просто в 3-4 раза превышают, то есть повышают цену, эта ракета действительно может стать на крыло и стать таким массовым, как примерно беспилотники наши те же лютые, массовым средством поражения российских тылов. Не везде она сможет работать. Почему? Потому что фронтальное ПВО российское, объектовое ПВО по некоторым позициям не, не даст возможности этой ракеты пройти, выполнить боевую задачу. Но, допустим, с заходом с моря по Крыму, по новороссийской, по новороссийской локации, на России то Сочи, Адлер, то есть туда можно будет поработать. И, в принципе, эта ракета со стороны моря сможет пробить береговую охра... оборону На Росії і далі зайти виповнить бойову задачу, як от ми зараз проговоримо, точечно, пока локально, але тим ні. Якщо говорити знову ж таки про удари, які були минулої ночі, в ніч на 13 листопада, Мадяр говорить про те, що сили оборони уразили місце зберігання та обслуговування БПЛА Оріон в Кіровському, це тимчасово окупований Крим. В чому небезпечність цих БПЛА? ну, не только Орион, там, там база, на которой располагалось достаточно большое количество номенклатур беспилотников, Орионы в том числе, разведывательные дроны, ударные дроны, то есть, которые могут выполнять боевую задачу на больших дальностях. Для нас очень важно как раз вычислять эти точки расположения, их уничтожать разными способами. Не Некоторые просто беспилотники без боевой части, их надо уничтожать уже массово, имеется в виду саму площадь а те беспилотники, которые с боевой частью, те можно, в принципе, малым количеством дронов, главное только попасть, чтобы сдетонировала боевая часть и, в принципе, использовать как раз возможность этой детонации, повторичной детонации в том числе. И здесь уже понимая, какие дроны находятся, какие боевые части, выделяется достаточное количество сил средств для выполнения такого рода задач. Силы беспилотных систем напрямую сейчас используют информацию, которую передаются нашими, нашими партнерами, развед информации по расположению системы управления, вот как нашли, допустим, этот Орион. Ну, оттуда идет управление, то есть, а значит, есть определенные механизмы считывания информации в радиодиапазоне, и, естественно, идет дальше уже разведка, корректировка, целеуказание и выполнение боевой задачи. Романе Григоровичу, давайте поговоримо про ситуацію на фронті. Американський інститут дослідження війни звертає увагу зараз на запорізький напрямок. От власне про що пишуть аналітики? Про те, що російські військові намагаються ізолювати та оточити Гуляйполе на Запоріжжі, використовуючи тактику проникнення та удари по шляхам постачання. Власне, у фокусі уваги цей напрямок ну власне гуляйполе ми тримаємо постійно, але за вашу оценку, узнал, что и насколько ситуация изменилась за останий час. Мы с вами несколько месяцев говорим о том, что одна из направлений россиян ⁇ это населенный пункт Покровское Е, севернее Улейполя. Ну, то есть не просто так же говорим, видно, попытка россиян выйти как раз на Покровское, отсели польский гарнизон от поставок от ракадной дороги Донецк-Запорожье дальше вдоль ракадной дороги двинуться в сторону от Запорожья. Вот то, что они сейчас пытаются сделать. Правда, э, уже э, все ближе и ближе к Гулиапулю. Там несколько километров осталось сейчас. Очень, очень сложная ситуация. Северо-восточнее И Если посмотреть на локацию, то даже просто по карте, которая Deep State показывает, идет приближение россиян к северным окраинам и к попытке перерезать одну из основных трасс, запитывающий, запитывающий гарнизон. Россияне долго, несколько бились с юга в сторону Гулей-Поля. Там там высоты, там хорошая полоса обеспечения. Хорошо закопались наши ребята. И вот понимая, что с юга на север поперек рокадных дорог там не пробиться, они пошли вдоль. То есть пошли с востока на запад. И с попыткой срезать сначала Гулей-Поля, а потом и Орехов в том числе. На это направление сейчас надо перенаправить часть резервов. Оптимальный вариант поставить строй силовиков. Миллиарды раз об этом говорили. Без постановки строй нашей силовой брати, правоохранительной, не решить вопросы плотности войск. Напитывать войска надо достаточным количеством мотивированных э, людей, которые могут воевать как минимум в обороте. Это как раз лучше всего, к этому подходит режим пехоты, это как раз наши правоохранители. Несколько сотен тысяч у нас есть. И вот напитав э, войска, вооруженные силы Украины, здесь очень важно как раз этот процесс, этим личным составом можно остановить движение россиян, причем даже по некоторым позициям восстановить ранее потерянные наши рубежи.